Всем привет! Меня зовут Наталья, добро пожаловать на мой канал. На неделе моды в Париже популярный швейцарский бренд Ecris представил коллекцию «Осень-зима 2023-2024». Модный дом продолжает праздновать столетие со дня основания марки, приурочив уже второй показ к юбилейной дате. Когда-то бабушка нынешнего креативного директора компании начала изготавливать женские фартуки, основав ателье по пошиву такого нужного предмета женской одежды. А сегодня это уже именитый люксовый бренд, который устраивает грандиозные презентации, радуя поклонников идеального кроя одеждой, стильной обувью и аксессуарами. Вдохновением к созданию модной линейки дизайнеров подтолкнула неожиданная находка. В очередной раз просматривая архивы, Альберт Кремлер наткнулся на 3 коробки с базовыми выкройками из далекого 1972-го. Это было знаковое и переломное время для Ecris, когда бренд окончательно перешел от пошива фартуков к роскошной готовой одежде. Как отметил дизайнер в комментариях к показу, 70-е были потрясающим моментом. Тогда женщины носили одежду, а не наоборот. Они всегда выглядели молодыми и свежими. Это был момент свободы и легкости, десятилетие потрясающих перемен. Со слов модельера, именно в те дни проявился настоящий дух и характер модного дома, где основной акцент был сделан на повседневный, вполне реальный гардероб. Однако не лишенный особого шика, скажем так, элегантной небрежности и с целым арсеналом неограниченных возможностей к самовыражению. Для создания стильных образов новой коллекции Кремлер использует большую часть из архивных выкроек. Так в линейке появились брюки-клеш и юбки в складку, приталенные жакеты с накладными карманами и клетчатые блейзеры, тренчи с широким отложным воротником, батники, рубашки и цветные водолазки, меховые куртки и пальто. Здесь стоит вспомнить, друзья, как в 70-е миром начинает править первое поколение феминисток. А значит, женщины выбирают вещи лаконичные и свободные, такие, в которых можно стремительно двигаться и не думать о том, что те же брюки сидят слишком плотно. Или, например, нет ничего необычного в сочетании прозрачного платья из тончайших летящих фактур с теплым жилетом из кожи и меха и ботинками на толстой подошве. Но, как утверждает дизайнер, представленный на подиуме гардероб не стал точным повторением нарядов из прошлого. Многое с тех лет изменилось, а значит, и вещи необходимо адаптировать под наших современниц, стараясь все же сохранить в модном образе настроение эпохи 70-х. Причем атмосфера ретро скорее здесь ощущается, а не навязывается, и немало внимания уделено качеству ткани. Ведь современная мода – это в первую очередь диалог между женщиной, ее телом и ее одеждой. Мода не может быть исключительно визуальной и не менее хорошо познается в прикосновениях. Также почетное место в коллекции Ecris занимают принты. Согласно выбранной теме, сегодня лидируют всевозможные виды клетки, флористические мотивы и непременно абстракция, где яркие графические элементы складываются в самые неожиданные узоры, в которых вдруг четко читается логотип бренда. Напоследок, несколько слов о цветовой палитре, впитавшей в себя лучшие природные краски осени. Стартовал показ с мягких и теплых песочно-бежевых, карамельных и шоколадных оттенков. Их спокойный размеренный ритм разбавили амбициозный золотой, пылающий красный, магический темно-синий и чарующий фиолетовый. Достойным дополнением в гардеробе на холодный сезон оказались наряды в бордовом, графитовом и темно-зеленом. Приятного вам просмотра, друзья! Интересно услышать ваше мнение о коллекции в комментариях. Подписывайтесь на мой канал, кто еще не подписан. И не забудьте активировать колокольчик, чтобы не пропустить следующий модный обзор. Всем красоты, позитива, душевного тепла и солнечного настроения!